Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, Пятница! Ну и лайк, что тут промазалась. Понимаете, я вот ощущаю себя каким-то вот занудным героем на этом празднике жизни, потому что ты? я, Пятница, не так радуюсь, как ты. Я радуюсь, что ты зрителя увидела. Ты самихудячий веселый, ты худячий жарт, Лавик. Именно это сейчас я докажу, потому что стартап-шоу начинается, и шутить буду не только я, но и ты, дорогой мой, тоже. Валком, начинаемо. И сегодня в программе брутальные автомеханики на картинах Ренессансу. Подушка, позволяющая слышать сердцебиение любимого человека. Что такая секретный соус стартапу? Как экономить на покупках, между прочим, и развлечениях, мы об этом говорим со основателем стартапа «Чиз Фри». Ну а зараз вже дозвольте відкривати, відкривати та відривати календар і дивитися на наступну дату 1951 рік. І це, до речі, було 6 листопада. Почав працювати перший київський професійний телецентр на Хрещатику, 26. Початок історії українського телебачення. Зараз ми якраз прогулюємося цими коридорами, бачимо, як все це починалося, а все починалося з ЧБ. І, мабуть, пам'ятаєте, той голос, який казав: надсилайте нам ваші листи за адресою Хрещати. 26. А сейчас, конечно же, мы все так же помним и ежедневно вспоминаем э, что? вот что? этот красивый голос это молодого спрыгали. человека, который говорит: О, бережно, двери зачиняются, наступ на станции. А это я к чему? Да потому что в этот день, 6 ноября в 1960 году, в Киеве запущена первая линейка метрополитоны, а именно 5-километровая вот та самая, э, тот, тот самый участок святошино Броварской линии, который с э, Єдіняється вместе з вокзалом, університетом, кричається коммерцінальне і Дніпро. Я Вау. подсматриваю, тому що до сих пор що станці метрополітена уже п'я сьогодні можна під э, дивитися, підглядати і розповідати, наприклад, страшні речі, які стосуються наших зверок. Виявляється, вони не знають, що таке секретний соус. Вони не знають, що таке секретний соус стартапа. Давайте у них перепитаємо, як вони, хоча б уявляють, фантазують на цю тему. Секретный соус стартапа. Секретный соус. Секретный соус стартапа. Секретный соус. Секретный соус стартапа. Что же это может быть? Э -э как, наверное, грузинская джика, мы давно не знаем, что там именно лежит. Проходили гости, я а тебе намешала, что попало, заправила салат, скажут, ну что это такое, ты кажется, секретный соус. Пятно на джинсах и не понимаешь откуда одно. Ну, это вот секретный соус какой-то. Первый твой соус. Вот это и вставят, я думаю. Это именно правильный ответ. Может это деньги? <laughs> <Бабки> это... <laughs> Я думаю, что это так. Конечно же, блин. <смех> <смех> Пам -пам -пам. В общем, по сути-то, это такой себе некое ноу-хау, используемое в компании, за счет которого и продукт выделяется от всех остальных. Вспомните, мы каждую программу вам рассказываем про киллер фичу стартапа. Так вот, это практически то же самое. Это некий соус, под которым подается этот стартап, а именно выделяет его среди всех других проектов. Будь у тренде наипрогрессивнейшего. Знаемся с новинками из мира высоких технологий прямо сейчас у стартап-шоу с кафе Тревотному на Эмодин. Я знаю, что об этом мечтали, ну, просто все девушки. Как же мы любим сердцебиение наших дорогих и близких, и родных людей. Представьте себе, сейчас придумана подушка, которая будет позволять вам помнить о ритме сердца другого человека, своего любимого, с помощью, правильно, вот вы видите сейчас, на Назва подушки Pillow так. Вы находитесь в разных местах, например, ну, например, командировка, так? И вы лягаете перед такой подушкой. Когда ваша другая половинка также будет лягать, вы можете что я як це приємно світиться. А потім, коли ви будете обнімати цю подушку, ви зможете почути биття Сердце! Таким образом, вы находитесь с любимым человеком, невзирая на географию. Смотрите, эта подушка, помимо того, что будет оповещать вас о том, что ваш любимый на самом-то деле не на вечеринке, а уже давным-давно в, в кровати и уже в снах Морфея ищет где-то там вас, подушка будет светиться, а после же, естественно, будет биться в ритм вашего сердца. Вы это все будете слушать, все это с помощью маленького колечка. Я, кстати, его перепутала почему-то с браслетом. Теперь уже проходим до арт-проектов, какие будут действительно... Лати на наш мозок дуже дивно, тому що ми зараз будемо дивитися класичні а, картини, які дещо від тому що там можна сказати знімаються у цих картинах автомеханіки. Тобто це сталося де це Фредді. Фа Пріс вирішив відтворити відомі картини епохи відродження, і все це відбувається у США. І ось він взяв картини ага. Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рембранда та інших, і там в головних ролях автомеханіки. І це ну, дійсно дуже командно і прикольно. І надзвичайно яскраво відзняти. Мені здається, що це ну, справжній стартап, тому що це можна продати. У результаті ну ти б купила такий собі календар з такими хлопцями, автомеханіки? Ні, я б купила плакат, якщо б на них були збройних саль, наприклад. Во всіх раз... О, красивых художественных Я Скажу, реклама, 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 вы напротив БД. А знаете, тогда мы сделаем маленькую рекламку по поводу того, что же у нас будет через час. А именно, самый высокий замок из песка. Роботы джазмены. Как экономить на покупках и развлечениях. Мы будем ну, а об этом. Ще, а еще, пятница, пятница. Витаю вас с этим днем. Побачимся, почуемся. А зараз дивимся клипы.